Вот мы с Сашей работаем в НТЦ. Саша, Кудрик на станции работает, тоже старейшины наши. Коля Вайсер тоже, сейчас его нету. То есть те ребята, которые мне помогают, старшие, значит, вот, стенку построили, в походах ходят. То есть я уже теперь не один, то есть, у меня есть помощники. И вот благодаря этим ребятам у нас как бы активнее, гораздо интереснее жизни, туристической, куда-то поехать можно. За властный рахунок вы в Карпат, например, ладно, там поехать в по трещам в а в Карпат это же треба. Якусь... здесь как бы два источника. Ну, в первую очередь, конечно, это родители помогают. А второй источник, это вот, если удается выиграть программы значит, областные по детячим организациям, то там идет финансирование с областного бюджета. И вот, насколько нам сейчас сказали, наши депутаты тоже пошли навстречу, и значит, те предложения, да, которые мы mm -hmm. подавали, то есть в том числе и Карпатский, Карпаты, поход, там Белое озеро и так далее, они тоже включены. Значит, комплексную программу, да, комплексную Семьи, программу да. по на 16 и я могу сказать, что горосполком помогает тоже очень здорово финансирование, потому что у меня дети из многодетных семей, поэтому как большие деньги выделить не могут. А вот то, что есть помощь, там, скажем, с город, городских властей, от областного бюджета, то мы как-то укладываемся в такие в оптимальные как бы, суммы, когда ребенок рядовой такой из средней семьи может себе позволить пойти, там, скажем, в Карпаты, поехать куда-то на Черное море, допустим, в другие лагеря. Нас держивает, наверное, недостаток помещения, в первую очередь, вот сегодня большинство детей придет, посмотрите, что 50 человек, допустим, разместится. Да. А поэтому мы их разбили на 4 группы, 4 отряда. И поэтому по расписанию они ходят у нас в разное время, чтобы вот не было такого столпотворения. Ну только на праздники вот мы все вместе собираемся. И поэтому вот тоже большая просьба, это вот выделить соседние помещения пустующие. Они бы нам помогли разгрузить ребят, создать там дополнительный тренажерный зал, спортивный, нашу учебную базу. То есть это тоже как бы необходимо, надо. И кроме того, кроме вот Ольберов, где-то на базе Ольберов, можно сказать, образовалась новая детская организация, это вот Саша Представляет дитячий черпийский рух Украины. То есть он с 2006 года, он то поднимается, то значит... И вот если нам будет помещение, дал, помещение да, то я думаю, Саша наберет тоже еще дополнительно ребята. 13 детей у него, Не то есть вот у меня 48. Чем больше поддержка, тем больше будет задействовано детей, тем более, что потенциал есть. Есть, есть взрослые, которые с ними могли бы заниматься, значит, есть наработки. А занятия у вас как проходят не теньки физически, а и... занятия вот мы, если заходили, видели, у нас там был первый тренажер, построен где-то года полтора назад, чтобы в зимнее время ребята могли под крышей какие-то физические упражнения делать. Сейчас вот мы построили эту стенку скальную. По утрам, как вы слышали, пробежки, для того, чтобы физически как-то детей немножко поднять. Ну, кроме того, у нас очень часто проходят теоретические занятия. Практически вся зима это теория. теория, да. То есть 3-4 раза в неделю ребята приходят, занимаются. Некоторые занятия проводят сами дети, то есть более опытные, которые уже там в походах были, они ведут занятия. Вот старшины, ребята старшие, тоже приходят, проводят занятия. Тоже ребята, старшин, ребята да, самостоятельные. И вот сейчас начались походы, вот в эти выходные, вот у нас уже пятый поход этого года только. То есть у нас ребята участвовали и в добровольцы в областных соревнованиях, и таких местные выходы были. А всего у нас в течение года планируется больше 20 походов. То есть каждый месяц примерно по одному, по два похода ребята участвуют. Кроме того, у нас есть выход на другие детские организации, там, пластунов, допустим, разведчиков. Которые могут нам предоставлять тоже свои лагеря. То есть, вот, допустим, летом, в июле месяце мы уже на протяжении в этом году 11 раз подряд поедем на Черное море. Это лагерь белгороднестровских скаутов. Он даже, можно сказать, не только украинский. Там с Молдавии, с Белоруссии приезжают ребята. Тоже очень интересно на Черном море. Не только отдыхают, но и... Там развлекаются спортом занимаются сейчас вот как Саша сказал три года назад мы познакомились с метишиным uh, клубом пульсар uh, тоже интересное очень uh, такое объединение там родители с детьми одновременно как бы посещают занятия семейный клуб, да, семейный клуб uh, то есть, есть чему у них поучиться uh, значит тоже интересно uh, ну, то есть, в принципе uh, мы к ним ездим и на соревнования, и на тренировки. И с этого года у них будет свой лагерь, тоже спортивный, военно-патриотический. Они пригласили наших ребят принять участие. И на Белом озере мы делаем свой лагерь в августе. Где-то две недели примерно. Ребята тоже на свежем воздухе проводят уже интересное время. И летом, и зимой, и осенью у нас есть чем заняться. Ну давайте так. Сначала э, откроем, да, а потом будем говорить вечером. Да, э, Зайти туда можно было. Итак, Саша, дало такое право, поскольку он у нас больше всего времени провел в этом зале монтируя эту стенку. Поэтому Соседи, мы кусочек... Есть. ура! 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 Итак, ребята, вот начиная с этой минуты мы открыли уже этот спортивный зал для вас. И я думаю, что в ближайшие дни будут организованы уже э, тренировки. Есть идеи, как вас разбить по группам. И я думаю, что через год, через два э, дети из Кузнецовска уже будут принимать участие в серьезных соревнованиях, международных. в которых да, ну, международных, может быть, даже где будут показывать очень хороший результат. Я в это надеюсь, я в это верю. А теперь я бы хотел... Саш, вот все-таки тебе дать пару слов. Я хочу представить человека, которого мало кто видел, значит, то есть Кудрик Саша, который э, ну, осуществил эту идею, не один, конечно, там ребята я, помогали, я, но больше, я, я да, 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 но больше всего времени вот в этом помещении провел он, э, монтируя, значит, там, выпиливая, э, создавая вот этот вот шедевр, можно сказать. Саша, ну я давно мечтал про такие эскалодром. то в Ривне бываю и езжу, там Частково цим займався, але у мене не вийшло, займатися. І тут Сересіч озвучили теж, що вони хочуть зробити. І ну, я цим загорівся, підтримав і досі цим горю. Думаю, що ми і, і буде... будемо розвиватися і будемо виходити на... Ну, це тільки початок, будемо виходити на другий рівень. Але треба почати, щоб щось було, то треба спочатку почати. Я думаю, що ми почали добре. Вот я хочу тоже представить человека, который тоже внес свою лепту в строительство этого скалодрома. Да ну что, всегда рады вкладывать свою силу, свой труд, свою помощь в то, чтобы развивалась организация, в то, чтобы развивались дети, здоровый образ жизни в нашем городе. Ну и всегда будем рады помочь всем, чем сможем, и всегда будем помогать, в чем бы то ни было. Да, Просто... я вообще в общем, счастье, что все так развивается что есть дети, есть взрослые, которые были детьми, уже стали взрослыми, помогают. То есть вообще это тема туризма, тема воспитания детей. В этом воспитании они получают те качества, которые им нужны для жизни, для выживания, можно так сказать, в этом взрослом мире. И я просто сравниваю то, что было раньше, когда мы тут ну, ну все свое несли, да, и ничего у нас тут не было, и что сейчас просто, ну, глаз радуется, все такое красивое, да, зацепиться едешь <главное> <это, главное> <это, главное> <главное> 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 человек, который нам помогал на протяжении Чого На періоду, да ну мені дуже приємно, що наш центр соціальних служб для сім'ї дітей та, та молоді вже багато років підтримує громадську організацію Ольги. На балансі нашого центру знаходиться приміщення, в яких займаються дітки. Я сподіваюся, що депутатський корпус цього співкня. Підтримує громадську організацію і наш центр, і надасть ще три судді кімнати, які зараз кустують, для того, щоб ну, дітям було більш комфортно тут займатися і. Здравствуйте, я хочу вас всех поздравить с этим великолепным праздником. И вообще молодцы ребята, организаторы, молодцы детки. У вас компания бесподобная. Я вам желаю вообще успехов большой дружной компании. Она у вас, как говорится, с годами такой семьей стали теплой. И мы со своей стороны, как депутаты, мы будем всячески стараться вам помочь вы чаще озвучиваете о своих проблемах, о своих потребностях, чтобы вы могли, как говорится, запланировать все необходимое для вас. Для говорится. начала помещения нам помогите, вот соседние как да, раз мы их оставили. Да, мы слышали уже ваши потребности помещения, этот вопрос уже обсуждается на сегодняшний день. А так мы желаем вам большой-большой теплой, совместной, светлой, как говорится, развития, всяческих Поздравляю. интересных походов, интересных идей. Мы всегда с вами поздравляем. Спасибо, спасибо. Дуже, дуже круто, дуже гадный сельского громца. Такое ну, новшество на карту, нашему місце, так, что в нашем месте. Пришло это все, наверное, с Нитишина в 2014 году. Мы випадково встретили наших друзей, с мы сейчас, я СК Пульсар, место Нитишин. Так і розумався, що нас в скальпі наші заняття в місті Летішенні. Ми на протязі, напевно, двох років раз за 4-5 на рік ми їздили на такі ж самі схожі тренажери в місті Летішення їх трошки більше і займалися нами. Ми, ми цей скалодром просили, писали петиції, збирали голоса, нам ніхто не допомагав. І тут наші керівники вирішили своїми силами це розповертивати. ремонті, відкривати підприємців і так далі. І ось ну, тут тепер, я думаю, що рівень наших скальних занять, наших рівень на підготовки виросте багато випустів. І наші, наші діти зможуть приймати участь у змаганнях скалолазами, які скалолазами. Я сьогодні, що зараз один з самих популярних видів спорту, екстремальних видів спорту. І я думаю, що Дуже швидко за цар один з призових міст України організація знайома вже не перший рік. На сьогоднішній день ми намагаємося всім громадським засідам посприяти. А тим більше у нас є одна з найактивнішої молодіжної громадської організації. Буде на останні на цій сесії наступній міській раді прийнята програма комплексна по підтримки сім'ї молоді. І я думаю, ми подальшим будемо активно співпрацювати. А звичайно, це чудова, чудова подія для громадської організації. І звичайно, дякую всім тим активним громадянам, які долучилися підприємцям, долучилися до створення такої чудової конструкції. Я думаю, більше дозвілля будуть проводити діти тут і не ходити по вулицях. Ви знаєте, мабуть, їм вже в підвальному приміщенні трохи тісно. Ви бачили сьогодні, скільки дітей зібралося? Да, ну, на сьогоднішній день, що ми будемо. Ну, в пошуках я думаю, звичайно, в активному пошуках і будемо посприяємо тому, щоб їм розширитися. Е наскільки це буде можливо, і на наскільки в нас є ресурси для того, щоб їм посприяти. Ну, організація, звісно, я прийшов три роки назад. Це було дуже давно. і Я був ну дуже таким скупим собі. Я ходив в школу, як кожен день був так само. Я сидів за комп'ютером. А організація Ольга із, ну, змінила мене. Я був, я став сильнішим, більше енергії, я став заводити нових друзів, і було дуже багато вражень. Ми ходим у гори, ми ходим у ліс, ми ходим у поле, ми ходимо скрізь, ми ходим де хочем, ми просто туристи, ми з Ольберів в рідних, ми з рідного міста, ми ходим у Крим, ми ходим в Карпати, ми знаємо, де треба нам щастя шукати. У нас є все, у нас є доля, у нас є розум і дружба в колі. О, Дорослі, а є і дітвора бо Ольбери наша друга сім'я. Коли ти захочеш, ти зможеш прийти собі допомогу, Тут завжди знайти серед тих друзів, які в тебе є. А їх тут багато, повірте, у це, коли ми підемо разом у похід, тебе не залишать бід'є.